Всем доброго вечера, всем привет. Сегодня зашел в магазин и увидел вот такое вот красивое пиво нашей сибирской омской пивоварни. Сибирская корона выпустила новые сорта. Ну, решил быстренько затестить, такой мини-обзор сделать. Значит, стаут таежный, бурый, нарисован медведь, ржаной эль, амурский нрав и ипа, если правильно читаю, алтайский ветер. Сейчас затестим все эти пивасики и расскажу о своих впечатлениях, какое вкусное, какое нет. Приступим, наверное, с самого слабого. Сейчас посмотрим, какое по градусам меньше всего. Стаут 5,5, 4,5 L и ИПА 5,6. Начнем, соответственно, получается с амурского нрава, с тигра. Поближе покажу вам этикетки. Такие красивые, с животными. Хотя я знаю, что раньше закон, кстати, был о том, что пиво не могут рекламировать животные и люди. Может быть, что-то изменилось, почему животных нанесли на этикеточки. В общем, сейчас приступим, все попробуем. Приживатыка как раз хищника издает едва уловимый рык, когда открываешь бутылку. Ну, посмотрим. Кстати, открывашка не понадобится, все пробочки откручиваются. Перед тем, как наливать пиво, я сполоснул стакан водой, чтобы сильно не пенилось. Но я думаю, об этом сильно смысла нет говорить, вас учить. Все это знают, да? Вот такой темный цвет у него. Бутылочки, кстати, объема 0,44. Первый раз такой объем встречаю. Вот такая, значит, плотная пенка. Пена такая тоже темного цвета. Неплохо выглядит. Ну, запашок ничего. Видно, что пенка сразу не падает. В принципе, держится. Ну что, попробуем. На вкус неплохой. Чуть-чуть чувствуются нотки, как у темного пива. Такого ржаного хлебушка. Ну ничего, пивас нормальный, вкусненький. Закусывать буду перчиками. Такая тема. Наверняка многие знают. Кстати, из всех колбасок мне больше всего нравится. Реально вкусные. Ну, пиво, кстати, не горчит. Я вот горькое пиво не люблю. Темные пивасы бывают часто, что горчат. Здесь проблем таких нет. В принципе, нормально пьется, нетрудно. 4,5 градуса здесь. Ну, что я могу сказать? Нормальный пивас. Тем более, вот сейчас он в ленте по акции 44 рубля. Вообще хорошая цена. Кто любит нотки такие ржаного хлеба, пожалуйста, это пиво для вас. Повторюсь, амурский нрав, ржаной эль. Сейчас допьем пивасик, приступим к дегустации других бутылок. Так, продолжаем нашу мини-дегустацию. Значит, кружку сполоснул. Дальше у нас остался таежный бурый и алтайский ветер. Значит, таежный бурый 5,5, алтайский ветер 5,6. Ну, давайте таежный бурый попробуем. Таежный бурый с шоколадными, сливочными, даже кофейными нотками во вкусе. Темный, как раз хозяина тайги. То есть мишки, который нарисован. Давайте попробуем. Интересно, шоколадные, сливочные, кофейные нотки во вкусе. Вообще темное прям пиво. То оно было такое, как полутемное. Это прям темное такое. Красивый цвет, насыщенный. Пена какая вообще. Не скажу, что она быстро уходит, она реально не быстро уходит. Такая потемнее, красивее. Ну что, затестим? Действительно странный вкус такой, интересный. Кофейные нотки, шоколадные присутствуют. Тот, кто любит нетрадиционные пивные вкусы, какие-то с добавками, либо там ну, какие-то привкусы, вот таежный бурый должен тому понравиться, потому что реально тут чувствуется вкус шоколада, и вкус и запах шоколада и кофе, как и написано все на этикетке.
И опять же пьется легко, не горчит. Чуть-чуть есть небольшая горчинка, ну, это нормально. Интересный такой вкус. Опять же, стоимость 44 рубля за 0,44 миллилитра пива. Вполне чем адекватная цена. Я как бы часто там пивасики не пью такие. Если я куда-то иду в заведение, то я иду в крафтовое чаще всего. Если беру домой пиво пить, ну, мне нравится Мохнатый Эль, Хугарден. Ну, в принципе, такие, когда есть какие-то добавки вкусовые. Ну, и то, что там сибирская корона лайм, да, ну, это далеко на любителя. А именно такие добавочки достойные. Поэтому, ну, вот это пиво за эти деньги я бы, наверное, покупал и пил. Почему нет? Ну, скажу так, что таежный бурый мне прям намного понравился. Больше, чем ржаной эль. У ржаного эля хлебные нотки. Здесь, повторюсь, шоколад, кофе. Может быть, мне просто ближе шоколад и кофе, чем ржаной хлеб. Но вот это на первом месте для меня. Ладно, допиваю пивасик темный. И перейдем к алтайскому ветру. Продолжаем нашу дегустацию. Знаешь, как я сказал, таежный бурый мне очень понравился, реально рекомендую. Сейчас посмотрим, что алтайский ветер, как он себя покажет. Прочитаем небольшое описание. Эль оставит после себя хмельную горчинку и философское размышление о жизни на вершинах Алтая. Ну что, попробуем поразмышлять об Алтае. Сейчас пенка маленько сядет, добавлю. Вообще хочу сказать, что сибирская корона, как бы, ну, молодцы, на месте не стоят. Такие красивые этикетки придумали. Вкусы даже вот, разные. Действительно разные, два вкуса совершенно разные. Друг от друга отличаются принципиально. Вот такая у нас образовалась пивная красивая шапка. Тоже быстро она не падает, держится. И пиво так вот, если видно, вот янтарного цвета, ну, светло-янтарного, наверное, цвета. Ну, неплохой цвет пиваса. Что так все это поставим дело. Ну, сейчас вообще как бы модно, да, крафтовая волна пошла, и у крафтового пива, естественно, там такие этикетки всякие прикольные, веселые. Ну, вообще там фантазия не ограничена у дизайнера или кто-то художник, кто их рисует. Поэтому вот, видимо, сибирская корона тоже такие новинки внесла. Вроде как ничего особенного, животное нарисовано, да, птица, но все равно так прикольно смотрится, красиво. Так, ну что, дегустируем наш алтайский ветер. На запах вроде ничего необычного, вот на вкус. Горчинка есть и кажется, как будто чуть-чуть цитрусовая нотка. Состав посмотрим. Может быть, ошибаюсь, конечно. Ну нет, вода, солод, ячменный хмель, все, ничего. Но более такой погрубее чуть-чуть вкус, кому нравится пиво с горчинкой, да, вот горчинка есть, но она такая, то есть появилась и ушла, все, не так, что первый вкус после вкуса все горькое, нет, а просто появляется горчинка и уходит. Вот этот таежный бурый, это пиво мне очень понравилось, его прям рекомендую, вот действительно. Потом амурский нрав с хлебной ноткой. И алтайский ветер, просто пиво такое с горчинкой. Опять же, кому нравится горчинка в пиве, я думаю, у вас это пиво строит. Кстати, обратите внимание, шапка до сих пор стоит. Уже, конечно, упала, но все равно она присутствует. Какой-то запашок есть, какой-то как травки, я не могу понять, уловить, что это за трава или что это за запах посторонний. Такой вот интересный, кстати, нотка такая. Ну, в общем, все, ребята, это был мини-обзор новинок от сибирской короны, 3 пивасов. Повторюсь, на мой вкус, цвет, запах мне больше понравился таежный бурый, пиво огонь вообще, тем более за свои деньги. Всем пока, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, увидимся, счастливо.